Продолжаем. Достали вот такое вот окошко. Еще одно такое же есть в курятнике. С ними будем менять вот эти два. 3 на 2. Здесь останется чуть-чуть. Будем добирать дверью. Здесь еще дверь будет. Ну, как рассказывал уже на террасу. Так, что я там сделал? Не успел все сделать. Штробился я тут. Плитку я ободрал. Прошел через ад и муки. Заштробился под воду. Здесь под душевую. Сюда выведу еще. Буду уже пропиленкой выводить под холодный. Это унитаз здесь будет. Вот. Здесь у нас бойлер будет висеть. Стиралка стоять. И с этой стороны умывальник. Подумал, наверное, все-таки верну примерно так, как было. Полочки здесь повешу обратно. Вот. И окно это будет меняться. У нас есть там чуть-чуть поменьше пластиковые, открывающиеся. Те будут глухие, ну и дверь открывающаяся. А здесь будет пластиковая. Вот. План на сегодня. Тут надо разобрать, завести в воду, до туда спаять. Наверное, все-таки буду пропиленкой это все заводить. Если ее хватит на холодную, горячую. Ну, горячую точно заведу. Здесь пропиленку спаять. После чего я примусь за канализацию. Я ее разметил. Трубы есть. Закреплю. Выложу все дно блоками, чтобы меньше засыпки было. Блоки эти у меня есть, валяются. На участке бесхозные. Все равно они там просто мусор. Вот, мы их здесь похороним. Они как раз будут обратной засыпкой. Сверху песком, который приедет в понедельник. Через 3 дня. И пенопласт будет. А поверху пенопласта стяжка. Стяжка, наверное, армировать буду сеткой. Ее надо еще найти. Вот. План работы обрисовал. Теперь вперед. Продолжаем. Сегодня уже, наверное, все. Прибрался даже немножко. Тут, правда, надо влажную уборку устроить, потому что пыли от штробления здесь просто валом. Я подмел, доски сложил, окно. Так, что на сегодня сделали? Сделал разводку труб. Кстати, поменял ПЭТ на вот такую пластиковую трубу, потому что ей, в принципе, без разницы. Холодная, горячая. Вывел вон сюда. Это на кухне будет, на кухонной зоне. Тут у нас туалет, вот для него. Розетку я отсюда уберу. Здесь душевая кабина, слив. Это тоже канализация под унитаз. Так, тут идет вода. Это на бойлер. Это холодная приходит здесь под стиралку краник. Оттуда я завод сделал. Вот воды. Там поставлю кран еще для слива. Потому что дачу все-таки сливать воду на зиму. Здесь будет раковина. Вот под нее тоже. Ну, естественно, канализация под это все дело. Вот. Выложил блоками. Тут сантиметров, наверное, 20 я поднял. Тут еще сантиметров где-то около... Судя по всему, 20-ки и будет. Буду выравнивать песком сначала. Потом экструдию выложу. Сантиметра 3 у меня, по-моему, такой экструдия осталась. Такая экструдия. Вот. И сверху стяжку по периметру. Она получится еще сантиметров 5. Может больше. 5-7. Вот. И потом будет сверху плитка. То есть, ну, будем зашивать гипсокартоном, гидроизолировать, эту штукатурить. Тут штукатурить, тут, наверное, я обратно все верну вагонку. Вот. Большое пожелание вернуть. С этой еще буду думать. Если получится, тоже верну вагонку. Немножко переделаю и верну вагонку. Вопрос еще с дверями. Надо как-то решить, потому что... Эта дверь открывается сюда, и надо как-то
с туалетом решать, потому что не нравится мне это. Хоть ты делай откатную. Ну, типа амбарной двери. Вот. В понедельник, то есть послезавтра, приедет песок. Сейчас пойду закончу с подготовкой участка. Там на большой борт его высыплю. Тут надо убрать срезанные ветки. Вот сюда и высыпем. И будем где-то замешивать. Вот, ну, на сегодня все. Продолжаем. Следующим этапом будет у нас заливка стяжки. Уже дальше стены. И в планах еще надо копать яму под септик. Вот тут вот. Так как не совсем удобно сюда пригонять технику строительную, чтобы кольца вкопать. Да и дорого это сейчас. Буду копать, наверное, колодец квадратный и заливать его прямо тут по месту. В принципе, все.